Всем чики-бамбони, смотрим вокальное выступление. Начинаем. Обстановка такая мрачная, и текст тоже. Круто, ну, прикольно смотрится то, что голос словно ночи, луны какой-то, да, очень волшебный. И, ну и вот позади этого парня есть такой фон, да, Pepsi видим, да, и там будто бы какие-то частички идут. И кажется, что ты словно от этого парня излучается. Эти частички. А реально, даже видите, словно луна какая-то. О, какой саспенс! О! Какие басы! Это прям чувствовалось прям. У меня аж там живот все забрулело. Очень хорошо. Как же классно выдержан саспенс. Такой прям долгий. Ты уже ждешь, ну давайте. И бах! Выплеснул. Круто. Птица какая-то. Эти звуки. Атмосфера. Вот. Супер. Сейчас бы дождь. Вот основно обращается какой-то к вере, да, то есть какой-то к луне, не знаю, к Богу. Очень, мимика у него очень такая яркая, грустная такая. В общем, прям вот выражает чувства, какая-то молитва, словно. Он пытается очистить себя от грехов. Что какой-то ужастик. Смотрите, сзади. О, вот это ой-ой-ой-ой-ой. Ночь. Круто. И какой-то голос позади. А то он и как бы главным голосом. Отлично, как стихотворная форма. Мрачная такая. Тоже. Это наводит такую интригу, страх, да, наводит. Темнота полнейшая. Позади какие-то монстры. Шрифт устрашающий. Все говорит о том, что это словно какой-то саундтрек к игре, к какому-то ужастику. Мурашки-то. Наверное, жуки уже внутри лазят. Видите, читается он реально как-то молитва. Очень интересно. Ой-ой-ой-ой-ой! Вот это уже супер. Словно они вот пришли воевать с тьмой. Сначала тьма их как бы окружила вроде как, они уже все сдаются почти. И вот свет этот. И вся тьма проходит. Ой, у меня аж слюни пошли. В общем, вкусное блюдо, так скажем. Поэтому рефлексы учились. Вот парень в темной одежде, он прям полностью отдается выступлению движения. Видите, как он условно пытается как-то сколыхнуть этот весь воздух внутри себя, чтобы как-то украсить голос. Очень хорош. И Жу у нас тоже, он как всегда волшебник, мягкий, он всегда спокойный, как ангел.
он особо движением, ну, он как бы не позволяет движениям какой-то такой грубости, да, у него всегда плавное движение. Ну да, это вау-эффект. А когда они разошлись все. О. Кстати, он в светлой одежде, а он в темной. Может, они и есть как бы тьма и свет. Видите, как движется, как реально тьма. А тот спокоен. В общем, очень хорошо, добротно. Здесь есть какой-то определенный концепт, который как потихонечку, да, какой-то клубочек распутывается, да, и все. В итоге имеет какую-то картинку. Можно придумать какой-то сюжет, смотря на этих парней. И уже там воображать свои картинки, воображать свои локации, воображать какие-то суперспособности. В общем, вот такое вот интересная интрига, короче. Добра позитива.